каждого своя река. Кому-то нравится ока, кому-то дорог Енисей. А мне, не верите, ей-ей, и мать, и бабушка, и тетка, родная речка, черепетка. Рыбалка, поплавок, пескарь, какое время было в старе. Известно, раньше ж было лучше. Да вот себе представьте случай. Бывало, выбежишь с утра из бабушкиного двора, а речка вот она, видна от дома, даже из окна. Казалось бы, какие дали, и не такое мы видали, 100 метров. Это не поход. А я бегу, земля поет, звенит под босыми ногами. И я уже не вместе с вами, а далеко. На край земли меня на крыльях унесли две бабочки, порхая рядом. И кошка провожает взглядом. За это будет ей награда. Два пескаря, а то плотва. О чем я? Вправду голова с годами память растеряла. А речка с солнышком играла, слепила детские глаза, и через речку стрекоза летела чуть наискосок, сесть норовя на поплавок. Но в это время дерг, поклевка, лети, тут нету остановки, к другому берегу кружать. Рывок, подсечка, сорвалась. К обеду жжет и нос, и плечи, и эта речка мне залечит. Нырнешь в прохладную струю, и чувствуешь, как боль твою уносит к низу по течению, и наступает облегчение. И снова к удочке пора, и так до вечера с утра. А дома у калитки ждет, не помню, кошка или кот. Скликает бабушка цыплят, по ним скользит кошачий взгляд. Ну я уж, вот он, у калитки улов болтается на нитке. Наградой, скажем, в рифму у кошки две несолидные ребёшки. А телевидео беде тогда ж не ведали нигде. Обычный ужин, щи, картошка и гоголь порванные обложки. Да, Вии я читал не раз, не раздражав полночный час, но голос бабушки: внучок, давно пора бы на бочок и свет гасить, ведь спать пора, мне завтра на покос с утра. Ой, сколько было детских слез, мне не брали на покос. Проснешься утром в доме тихо, на тумбочке у койки книга, под марлей завтрак, на столе компот из двух яиц омлет. В зеленых липах на дворе гудит пчелиный трансформатор, голодят под окнами цыплята, пригрелась кошка на ведре, ведро пригрелось на заборе. Но всю картинку застит горе, опять не взяли, ведь просил. А я бы воду им носил, и сен ворошить бы мог, и, может быть, залез на стог, а на стогу так высоко, оттуда видно, далеко за стогом. Там такое видно, а вот не взяли, так обидно. Теперь я знаю, рано это, не доболит и до обеда. Теперь я знаю, но тогда была взаправдышная беда. К истокам самого себя мне не дано увы вернуться. Где пряники, где чай из блюдца, где смотрит бабушка любя, где плечи моего отца так высоки, как будто гор. Где праздником поездка в город, где веник около крыльца и валенки подшиты дедом, и мир еще почти неведом. И мне всего еще 5 лет, и мне не надо уезжать от этих лип и белой хаты, где над трубою дым крылатый, где утром можно вдоволь спать, а вечерами в дурака сражаться с бабушкой на кухне, не зная, что все это рухнет через года, а не века. Признаться не боюсь, мне жаль, что это все, увы, далеко. И радость, радость у истока, а в устье, лишь печаль. Желтый саван, леса и сады хороня, и листвою саря меж осинами. Шел октябрь по земле 25-го дня, падший ангел кружил над Россией, и 100 раз с той поры облетала листва. И с весною зима хороводила. Разбивались мечты, рассыпались слова. Уцелела лишь тихая родина. Издалека катит река, имя ее тяну к маме. Солнечным днем я под окном руки тяну к маме. По дороге моей
верстовые столбы, впереди поворот за околицей. Я уже ничего не прошу у судьбы, и хотел попросить бы доколиться утро нового дня. На востоке горит. Что ж, дорога не вся еще пройдена. Слышу, мама моя тихо мне говорит: это наш сынок, это родина. Издалека катит река, люди зовут по солнечным днем. Я под окном руки тяну к маме. Солнечным днем я под окном руки тяну к маме. Браво! Спасибо.